Отче наш. Отче наш. Ми посвячуємо цей Дім молитви Тобі. Ми молитви Тобі. І себе самих віддаємо в руки Твої. В руки твої. Обіцяємо святити ім'я Твоє. Обіцяємо святити ім'я Твоє. А також відкрити Його іншим. Іншим. Обіцяємо поважати святилище Твоє. Обіцяємо поважати святилище Твоє. Ми посвячуємо цю всю будівлю Тобі. Ми всю будівлю Тобі. Батько наш. Батько наш. Амінь. Амінь. А зараз ми склаємося перед Господом, склоном наші серця. І будемо молитися, щоб Господь благословив цей дім, цю будівлю, це місто, цю країну. нас з вами. І якщо вам інтересно прочитати, як цар Соломон посвятив храм Господу, це є третя книга царства Російській Біблії, а що перша книга в Українській Біблії, восьмий розділ, прочитайте, як там написано, які чудові слова говорив цар Соломон. а также я склоняюсь перед Господом и буду просить Божьего благословения. Отче наш и Бог наш, во имя Иисуса мы обращаемся в этот торжественный момент просвещения этого молитвенного дома, а также всего строения для славы Твоей. Мы благодарим Тебя за Твою великую вечную любовь, мы благодарим Тебя за жертву, принесенную на Голгофе. Мы благодарим Тебя за план спасения. Мы благодарны за Евангелие, которое сегодня проповедуется всем людям и проведуется здесь, за Карпати, а также и в Тячево. Мы благодарны за то, что Господь Ты благословил братьев, а также и друзей, которые помогли сделать реконструкцию этого здания. А также сегодня, Господь, мы посвящаем это для славы Твоей для спасения людей и для блага нуждающихся людей, которые находятся в скорби, в печали, в болезни и в немощи. Мы просим, Господь, прибудьте в этом доме, пусть Твои очи всегда будут открыты на строении сие, и чтобы это место было для славы Твоей, чтобы здесь проповедовалось Евангелие, чтобы здесь собирались Твой народ в великом или маленьком количестве, чтобы это было памятником о том, что Ты есть великий Бог, и вся земля Твоя, а также и наши сердца принадлежат Тебе. Господь, сюда будут приходить люди для служения Тебе, для того, чтобы услышать Твое Слово, получить наставление, для того, чтобы здесь получить особое благословение. Сюда также придут молодые люди для того, чтобы здесь дать обед друг перед другом и перед Тобою. Сюда родители принесут детей, чтобы здесь излить на них Твое благословение. Сюда придут грешники, чтобы раскаяться в своих грехах и получить прощение. Господь, услышь молитву народа Твоего и прости грехи, и благослови обильно, потому что мы нуждаемся в Твоей милости, в Твоей любви и в Твоем благословении. Помоги нам не только носить имя христиане, помоги нам носить имя не только адвентисты или реформаторы, но быть таковыми, чтобы быть светом для окружающих людей. Помоги, чтобы многие люди услышали весь спасение и обратились к тебе такое время благодать. Просим о тех, кто болен, тех, кто переживает трудности, утрату, разные скорби. Господь, услышь молитву твою. Прости и благослови народ твой. Наша молитва и благодарность во имя Господа Иисуса Христа. Аминь. Аминь.